Открывай. Да вы мои хорошие. Прикольные? Да вы мои бусинки, такие испуганные кисы. Тихо, ну тебе пока нельзя их нюхать. Давай не нюхай, ладно? Потом ты с ними Ну, в пообщаешься. шоке. Я что думал? Испугалась. Может, Так, друзья, привет. Знаете, что у нас тут происходит? Мы спасаем с вами сегодня котов. Или кошек, пока еще неизвестно. В общем, Денис шел мимо парковки, и там стояла коробка. Вот я вам только что показывала с котятами, с 2 котятами. И Денис ходил там кругами. Говорит, я думаю, может, кто-нибудь за ними придет. Может быть, их гулять оставили, такой наивный. Ну, в общем, подумали и решили, что надо их забирать. Мы их забрали. Вот сейчас они у нас находятся в ванной. Сегодня мы их, конечно, не можем выпустить, потому что нельзя, чтобы они контактировали с нашей кошкой. Не знаю, может, в комнату их потом перенесем. Они, скорее всего, домашние. Ну, то есть, для уличных они очень упитанные, и как-то ведь они оказались в этой коробке. Скорее, кто-то их из дома туда выкинул. Вот. И сегодня мы их где-то на ночь должны оставить изолированно от нашей кошки, потому что, не знаем, да, что с ними, как они там себя чувствуют, и нельзя, чтобы у них был контакт. А завтра мы их с утра поведем к ветеринару, покажем и поймем, можно или нет с ней контактировать, может, надо им какие-то, я не знаю, маленьким таким делают ли прививки, уколы, в общем, обследовать нужно сначала перед контактом с нашей кошкой. Вот такие истории. Потом мы будем пытаться и пристроить их, потому что я не уверена, что наша кошка будет в восторге. Но там как пойдет, да, либо 2 пристроим, либо 1. Если не пристроим, значит, у нас 3 кошки. Можете, поздравлять. Я не знаю. Или нет. Но я люблю кошек. Вот они, малышки. Вот этот вот, кстати, которого я сейчас показываю, отворачивается, но он более смелый. А вот это, видите, прям боится очень сильно. Надо его посмотреть, что там с ним. В общем, друзья, на всякий случай, если вы в Испании, если вы хотите себе такого пушистого друга, можете мне писать в личку. В Инстаграм там или в Телеграм. Вот такие пупсики. Они очень маленькие, им на самом деле, наверное, до 2 месяцев примерно. У нас один раз кошка рожала, и вот, исходя из небольшого опыта, похоже, что им где-то около 2 месяцев. Прививки-то, кстати, еще в таком возрасте не делают. Так, покажи. Киси мой, да вы мои тигрята маленькие. Вот этот такой белой мордочкой, этот весь такой тигристый. Да вы мои бусинки, вы мои сладкие, они так боятся. Они так боятся. Конечно, мамка их далеко. Смотрите, они такие упитанные, нормальные. Их в любом случае мать выкармливала. Уличная кошка бы не смогла их так прокормить хорошо. Они где-то лазили, очевидно, потому что лапки грязные. Я их собираюсь сейчас помыть. Видите, сделали вот такие дырочки и отнесли к парковке. Ой. В общем, собираюсь сейчас их помыть. Вообще, я, конечно, супер брезгливый человек. И для меня это такое прям... Господи. И для меня это прям такое... не прям испытание. Но вообще... Даже не знаю, что сказать. Я себя прям удивила. Я не знаю, как это прокомментировать, если бы меня спросили. Вот бывает такое, знаете, вот какие-то чувства пересиливают вот эту брезгливость. Так, друзья, мы тут уже устроились. Я их даже чуть-чуть помыла. И знаете, это прям вообще крошки, прямо крошки. Им даже, наверное, я не знаю, 1,5 месяцев, возможно, нет, потому что они еще, так вот больше ползают, чем ходят. То есть такой у них сейчас переходный период. Они только
пойдут так вот уже смело и твердо недели через 2, насколько я помню. Да ты моя бусинка, идешь ко мне. Вот, причем вот этот вот, видите, они отличаются. У него такая мордочка с белым. Вот он отличается. И он такой более смелый, он все время куда-то бежит. Прижался ко мне, а этот такой прям тигристый. И он размером больше, но при этом он такой очень пугливый. Прижался ко мне. Принесли им молоко, но они его не пьют, потому что они еще сами не могут, как мы понимаем. Денис пошел за пипеткой. Надо все-таки их покормить. Они, кстати, довольно упитанные. То есть все-таки я думаю, что это не какие-то кошки из подворотни, которые притащили себе коробку, там родили, а потом себя как-то телепортировали к парковке. Все-таки их кто-то туда выкинул. Да ты мой хороший. Ощущение, что у них вот только глазки открылись. Все. Иди сюда, иди к нам. Иди. Вот этот вот уже пытался сам себя помыть и даже пытался помыть вот этого. Мне кажется, что это мальчики, насколько я смогла проверить, но я не уверена. Вот, сидим теперь в ванной. Тихо, конечно, будет крайне недовольна. Но привыкнет, я надеюсь. Знаете, как Тихино недовольство обычно выражается? Оно выражается в том, что она просто игнорирует. Поэтому вряд ли она им что-то сделает плохое, как-то их обидит. Она, скорее всего, просто будет ходить такая, типа, я не знаю, кто. Я тут живу, это все мое, и вы тут неизвестно кто. Иди к нам сюда, иди к нам, иди. Он смотрит, но почему-то дойти не может. Иди сюда, иди. Все, мои бусинки сладкие, все, теперь вы вместе. Все, теперь не страшно. Сейчас уже утро, и мы собираемся идти в ветеринарку. Наша кошка, конечно, в шоке. Она на них так посмотрела издалека, испугалась и убежала. И вот сейчас она, я прямо чувствую, она такая напряженная. Она внутри так чуть-чуть даже иногда дрожит. То есть она прям в шоке, у нее сильный стресс. Я не знаю, что делать в этих случаях. Она прям такая вот, как комок. Не нравится ей, в общем, это все. Но она их не трогает, она, наоборот, как-то их пугается. Она смотрит туда, в ту сторону, где они сейчас находятся, и так прислушивается. То есть, как-то для нее эта ситуация довольно-таки травматичная. Мы читали, что с кошками нужно разговаривать. И даже есть информация, что они могут за жизнь выучить, понимать. Понятное дело, что не говорить, но научиться понимать до 150 слов. Да, ты мой золотой. И вы знаете, мне правда кажется, что она понимает вот с возрастом именно. Ей сейчас 15 лет, и вот с возрастом она правда какие-то слова понимает. Там иди сюда, будешь есть, я тебя люблю. Она такие слова понимает. Ну и когда там что-нибудь на нее ругаешься как-нибудь, она уже по тону, наверное, это понимает, да, мой золотой. Но она очень напряженная, она, видите, такая вся как комочек лежит. А я знаю, что кошки так иногда лежат. Сейчас могут мне там понаписать, что Вика, кошки так и лежат. Нет, она прям вот как-то, я же чувствую у нее по всем мышцам. Она так иногда лежит, но вот именно такой напряженной позе. Обычно она более расслабленная. Я даже сейчас ее на руки беру, и она не расслабляется в руках, она так прям сжимается в комочек именно.
защищается. Тихо. Это же маленькие котятки. Они же тебе ничего не сделают. Они даже еду не едят еще. Такую, как ты. Вообще ничего, видишь? Да? И мы тебя любим точно так же, киса моя. У нас есть уже, у меня точно есть варианты имен. Вот у этого котенка розовый нос, и мы с Ульяшкой, это моя невестка, мы называем его, ну как, я и пишу, когда описываю, что он делает, называю его розовый нос. Но по-испански розовый нос это нарис роса, и это немножко странно, да, если это девочка, то можно, конечно, ее назвать Росса. Но если это мальчик, то я придумала, что мы можем назвать его Росадо. Росадо это и розовый переводится, и розовое вино, да, если вы в ресторане хотите розовое вино попросить, то вы можете сказать Росадо. Росадо. А того, который, вот видите, вот этот второй, у него такой нос серо-коричневый. Но он такой, видите, такой какой-то полосатый немножечко. В общем, вариант его имени Тигры. Тигры или Тигрис. Глухие, мне кажется, они. Да какие глухие? Я когда к ним заходила, они все время начинали реагировать. Или мяукать, или смотреть на меня. Так, ну мы уже подходим. Где-то здесь должна быть. Я очень-очень надеюсь, что она открыта. Тут, знаете, как-то... А, нет, вон там, мне кажется, что-то открыто. В общем, здесь, если вы смотрите Google карту, в ней что-то написано, это вообще не гарантирует вам абсолютно ничего. Как и вся информация на разных сайтах. Часто на сайте одно, а в жизни вообще другое. Так, ну вот. Мы пришли. Пойдемте. Бандеста. Звоночек, видите? Там сейчас нас не смогли принять. Сказали, что нужно ждать 1 час. И мы решили пойти вот здесь, в ближайшую другую ветеринарную. Ну, вообще тут их на самом деле очень много, потому что у испанцев практически у всех, мне кажется, вообще у всех есть животные. Собак очень много здесь. Ну и кошек, я думаю, тоже у всех очень много. Поэтому ветеринарных, ну просто, не знаю, в каждом доме практически они есть. Все, пожелайте нам удачи. Был звонок. Пожелали вы нам успешно удачи из будущего в прошлое, и нас сейчас примут. Представляете, им вообще 2 или 3 недели всего. Я, конечно, вообще возраст кошек не умею определять. Вот так вот, такие вот малыши. Их, в общем, надо будет даже как-то там что-то делать, стимулировать, чтобы они кака сделали. По-испански так и называется, кстати. Hacer кака. Вот. А по-маленькому они уже ходили в туалет. И, конечно, надо их специальной смесью кормить, какими-то специальными консервами для котят. Ну, то есть вообще они, конечно, да, маленькие. Не, она сказала, какая-то лата, да, какая-то консерва специальная. Да вы мои сладкие. Ну, как я сказала, уже котятам 2-3 недели всего. И у одного вот этого, который с розовым носом и белой мордочкой, у него даже не могут точно сказать пол, но, скорее всего, они оба мачос, как сказала нам ветеринар. 2 мальчика, скорее всего. И все-таки нам пришлось дать им имена, потому что заполняли карточки. И одного мы назвали Росадо,
честь розового вина. И другого мы назвали тигры. Ну, все-таки, так как все по-испански, мы их назвали по-испански. Ну, можно их называть розовый, я не знаю, блин, это смешно. Ну, в общем, рассаду, либо Рос, можно, кстати, сокращенно называть, как этого Рос, точно, из друзей. Можно одного называть Рос, а второго можно называть Тигра, например, либо Тигр, как удобно. Вот. Ну, конечно, я прям не ожидала, что им даже Тигран, что им может быть вообще 2-3 недели, я даже не ожидала, конечно же. Вот. Нам дали консервы 2, поставить им, типа, они будут есть, но они вообще... В общем, они даже не реагируют на еду, они не понимают, что это еда. Ну, сами понимаете, что их вот недавно еще кормила кошка-мать. Поэтому они, конечно, не понимают, что еда может выглядеть по-другому. Ну, наверное, захотят, поедят. Вот, точно так же с водой мы вчера им пытались дать, они никак не реагируют, что это вода. И еще мы им молоко купим, вот попозже сходим, и еще какую-то штуку, которая называется пьенсу. А пьенсу это вообще думать по-испански. В общем, наверное, есть какое-то еще значение. Вот с этими словами, которые по 30 значений имеют, очень тяжело жить. Мы уже дома, и мы купили котятам вот смесь. Это искусственное молоко, Роял Канин, если видите. Не знаю, фокусируется, вот. Искусственное молоко. И вроде бы как их вот прям можно так кормить, но они вообще не выкупают, что это такое. Им всего 2-3 недели, и поэтому они, абсолютно индифферентно к этой штуке относятся. Я даже им так капнула на нос, они вообще ничего не поняли, и пришлось их кормить из шприца, но без иголки, там 1 миллилитр, и я каждому дала по миллилитру, каждому надо от 5 до 10 миллилитров в сутки. Либо от 10 до 15, мы пока не понимаем, да, точно, потому что возраст их невозможно установить. И мы их пока кормим, вот так, если им будет не хватать. Нам объяснили, что если им не хватает, они мяукают, зовут, и можно будет их еще покормить, до 15 миллилитров. Кстати, они сегодня ночью кричали, я все время вставала к ним, я не понимала, что мне сделать. Они потом все утро кричали, и вот они просили еды на самом-то деле. И вот мы их наконец-то покормили. Они сейчас играют и даже пытались помыться, так неуклюже заваливаются, но пытаются даже помыться. Наверное, все-таки им 3 недели, а не 2, я так думаю. И мы им поставили день рождения 22 марта. Сами выбрать, это день рождения моей подруги. Будем теперь все вместе праздновать. Ой, видите, это скорее всего, девчонка все-таки вот с белой мордочкой. Подозрение есть у нас. Точнее, ветеринар не смогла вычислить, она сказала, что еще непонятно. А сестра Дениса, она сказала, что, скорее всего, это девочка, она безошибочно угадывает по мордочкам. Вот она очень игривая, очень активная, а он в основном так любит посидеть, полежать, подумать о том, о сём. Видите, она даже его разыграла. Кстати, вот они до того, как поели, они так не делали. Они после еды стали так себя вести активно. Значит, все у них в порядке. Они тут, Денис, практически уже дерутся. Они кусают друг друга. После еды они прямо очень стали активные. Да. Вот. Причем больше она на него как-то нападает, а он только от нее защищается в основном. Я уже все-таки решила, что это она. Очень надеюсь, что это окажется правдой. Смотри, он нападает. Да, он только от нее так отнекивается. После еды они прям активничают. Да, все-таки они хотели есть. Энергия появилась. Да. Что есть? Пойдем. Сейчас уже 8 часов вечера, получается, котов мы взяли позавчера. 8 часов Денис их и привез. Вот вчера мы были в ветеринарке, я вам рассказывала.
И я ночью вставала 2 раза, потому что они прям очень громко кричали. Точнее, один из них. Один раз я встала, оказалось, что он описался, я поменяла пеленку. А второй раз я встала, он орет. Я думаю, ну, покормлю, потому что ветеринар говорил, что есть всего лишь 2 варианта. Либо что-то не так, да, он хочет в туалет, там не может сходить, или животик болит, либо хочет есть. Я их покормила. Вот. Но в итоге я очень-очень не выспалась. И кому не рассказываю, все говорят, что это практически как маленькие дети. Ну, я, конечно, сама понимаю, что да. И вчера нам ветеринар говорила, типа, ребята, это очень сложно, очень тяжело. И я еще думаю, да, ну что, я не разведу, не дам корм котам, маленьким котятинкам, котятам. Что там сложного? А нет, правда, я просто так устала. Сегодня опять я пришла, их покормила, потом их надо было еще помыть, потом надо следить, чтобы они там побегали, да, но мы еще следим, чтобы они не контактировали с нашей кошкой пока. Вот мы, то есть, следим там, как они бегают. Вот так вот. То есть я поняла, о чем говорила ветеринар. Еще по поводу того, будем ли мы их отдавать. Ну, Денис... Да, и интересно. Кошка просто заходит в ванну, так выглядывает. И интересно, что там вообще, кто там. По поводу того, что их отдавать. Да, но мы пока хотим все-таки искать им дом. Но я надеюсь, что хотя бы кого-то одного мы оставим. Но вот, например, сейчас они очень привязаны друг к другу, и если вот мальчик куда-то пошел гулять, а девочка сидит в коробке, я пока буду так называть, ладно, Роса и тигры. Вот если Роса сидит в коробке, а тигр пошел гулять, она прям его потеряла, она кричит, она вообще бегает, у нее паника. То есть они прям друг к другу сейчас очень привязаны. Может быть, конечно, это пройдет со временем. Ну, такое бывает. Вот кошки вырастают у нас, например. Кошка за котятами очень-очень ходила, долго бегала. Прям, не дай бог, кто-нибудь котенка куда-нибудь отнесет, она его ищет. А потом, когда они выросли, она, знаете, чуть ли не в домку собрала, открыла дверь и выкинула. Потому что все, типа, все, вы взрослые, больше я о вас заботиться не собираюсь, сидите там сами. И, возможно, тут тоже, вот они пока, знаете, прям кучкуются вместе, спят вместе. Ты мой сладкий, ты мой золотой. Вот, а потом они могут все-таки тихушка, а потом они могут все-таки, ну, как-то так, знаете, без разницы, есть, нет, там, сами по себе. Вот, может, потом их и можно будет по отдельности раздать. Но это будет понятно месяца через 2. Я бы, конечно, даже не против их оставить, но Денис, конечно, категорически не за это выступает. Категорически против. Ну, посмотрим, да? Ну, мы приехали делать тихий еще прививку. Но она, конечно, совершенно недовольна, да, кис? Киси мои. Киси. Друзья, мы вышли из ветеринарки, и знаете что? В нашей семье первый европейский паспорт у нашей кошечки. Испанка. И испанка она теперь у нас. Сделали ей вакцинацию. И что я вам хотела рассказать? Что я хотела? Сколько у нас все вышло? 143 евро, представляете? Ну, конечно, мы за такие деньги бы паспорт не получили. Но все равно, прикиньте, 143 евро. Тут очень, ну да, вакцинация, паспорт, потом мы сделали осмотр, ну это само собой, сделали тест на кошачью лейкемию. Я не знаю, нам никогда не делали такое в Питере, а здесь, может, это распространено, я не знаю почему, но я прочитала в интернете, что да, вот у них есть
такое заболевание, и кошка могла им даже переболеть, могут быть антитела, и делать вот прививку, да, потому что в ней там одна прививка, и там все, и в ней может быть антивирус вот этот, лейкемия кошачья. Вот. И получается вот этот тест, паспорт его полностью заполнили, да, и осмотр, и и все? Ну, прививка, и все это вышло, у нас тут стройка, мы опять идем. Все это вышло 143 евро. А за котят мы заплатили 70. Их осмотрели, дали им лекарства против глистов, против блох. И, мы еще тогда купили там корм им и купили тихие от паразитов средства. Ну, то есть получается... Да, короче, дорого получается, друзья. Очень дорого здесь обслуживать кошек, и есть даже страховка. И я думаю, что нам надо купить все-таки страховку, потому что это прям значительная экономия. Да, я же тебе предлагала в прошлый раз. Мы в прошлый раз взяли у нее анализ крови, тоже был осмотр, и мы тоже в районе 100 евро заплатили. Да. Поэтому надо, конечно, делать страховку, это выгоднее.